Привет! С каждым разом мое желание сделать чего-нибудь своими руками становится все грандиознее и грандиознее. Сегодня я хочу сама связать себе кардиган. Так как я немножечко обладаю крючком, но вообще не обладаю спицами, я решила начать с того, где я хоть чуть-чуть разбираюсь, и мне, в принципе, вязание крючком немножко больше нравится, чем спицами. Вязала я последний раз в школе, у меня был такой вот супер-супер тоненький крючочек, нас просили на трудах связать салфетки. Я помню, что у меня была большая проблема с тем, что у меня всегда косо получалось, и еще большие дырки образовывались, потому что я недостаточно хорошо затягивала или что, но я помню, что мне очень нравилось это делать. И также я нашла недавно одну страничку, не случайно, конечно, Марция выложила фотографию в их свитере, страничка называется в инстаграме Miracle Handmade. Небольшое лирическое отступление, которое я нахожу очень занимательным, почти детектив. В общем, это страница My Miracle Handmade, потому что там Miracle через Y написано. Марция выложила фотографию, через которую я нашла эту страницу, по-моему, первый раз только, и они делают вот эти вот кардиганы я покажу потом фотографии. У них даже были в актуальных закреплены инстастори, где они радовались, что они получили патент на эти дизайны, на вот эти облачка и все такое. И я думаю, класс, очень рада за них, молодцы, что такое делают. И потом через какое-то время Марция выкладывает еще одну фотографию в таком же кардигане, но отмечена другая страница. И я перехожу на эту страницу, и там абсолютно те же самые вещи, те же кардиганы с цветочками, те же кардиганы с облаками, и все тупо одинаковое. И я смотрю, и у них закрепленных тоже есть патент на те же самые дизайны. Насколько я понимаю, патент работает так, что ты патентуешь что-то, что потом другой человек не может еще раз запатентовать, потому что какой смысл патента? Давайте все будем патентовать одно и то же. И я даже написала этой странице, говорю, вы имеете какое-то отношение к вот этим Miracle Handmade, потому что у вас, одинаковые вещи, ребят, в курсе? И она говорит, нет, мы единственный бренд, который это производит. Я не могла долго разобраться, кто из них, правильный, кто это придумал. И сейчас я вот монтирую это видео, я хотела сделать скрин страницы Miracle Handmade, и она удалена. Полностью ничего нет. Хотя она была очень-очень популярной, учитывая то, что там их кардиганы, которые они продавали, носят там все звезды, и не только Ютуба, и некоторые даже, по-моему, там были какие-то, не помню кто, актеры или певцы какие-то тоже покупали этот кардиган. Интересно. Следите за обновлениями этой истории. Я решила сделать примерно что-то такое, только немножечко другое. Я посмотрела видео, которым я сегодня буду руководствоваться. Это основной мой гайд по тому, как делать свитер, потому что я все время называю свитер кардиган. И связать самой себе кардиган сейчас мне звучит просто как что-то невероятное. Я не верю, что я могу это сделать. Я заказала онлайн вот такой вот коробок просто. Смотрите, какой он огромный мне пришел. Коробок ниток. Я заказала такую плотную, большие такие нитки, потому что чем меньше, чем тоньше нитки, тем сложнее это делать. Поэтому я для начала решила взять самые большие нитки, и мне самой нравится формат вот этих больших, очень-очень чанки свитеров. Я в восторге. Я не знаю... Я просто обожаю. Посмотрите, какой потрясающий цвет, посмотрите, насколько они толстые. Вот такой цвет. Кстати, о цветах. Я очень долго не могла разобраться с тем, что я хотела бы. Я знала, что я хочу сделать колорблок, то есть несколько разных цветов, соединенные в один кардиган. Я, естественно, не хотела повторять чей-то дизайн. Сначала думала над чем-то более весенним, такими какими-то коричневыми земляными цветами, но потом я снова перешла в пастельные какие-то. В общем, я очень долго пыталась разобраться, что мне из этого нравится, и выбрала вот такие вот два самых базовых пастельных цвета, розовый и голубой, который мне очень нравится. Также один из моих любимых цветов, такой вот горчичный, просто потрясающий цвет. Я в восторге, ребята, я не могу. Вот этих вот я взяла по два, потому что их больше всех. И белый, потому что я собираюсь делать такие цветочки, ромашки, как вот они делали. Начну с рукавов, все как по туториалу. Я в магазине также купила вот такой вот крючок. На сайте было написано, что для них требуется крючок 12 мм. Также для другой мелкой работы, для цветочков, я купила крючок поменьше, который 6,5 мм, но это на потом. Я еще купила метр для того, чтобы измерять, примерно понимать, какое у меня все, какого размера. Вообще, это видео можно описать одной простой фразой. У меня была какая-то тактика, и я ее придерживался. Я пыталась изначально идти чисто по туториалу, который сняла эта девочка, но потом я поняла, что у меня нитка толще, чем у нее, соответственно, от этого тоже меняется количество цепочек, которые она делала, от этого меняется размер вообще всего вот этого материала. Вот так вот я для себя написала, какие мне нужны размеры чего, что потом все оказалось неправдой, потом я снова это все переделывала, но вам вообще лучше туда не смотреть, потому что по ходу всего этого дела я все это все равно меняла, так что это не туториал, это чисто то, как я это делала. Такс, как понять
Ой. А кончик выйдет. Что, самому надо отрезать? Наверное, вряд ли, да? Видимо, мне надо было еще посмотреть туториал, как распаковать нитки, как пользоваться нитками вообще. Вот он. Поехали. Так, сначала нужно сделать первичный вот этот начальный узел. Значит, мы берем 2 пальца, надеваем вот так вот, перекручиваем. Окей. Так, подождите. Я думала, с большой будет легче обращаться, но мне как-то вообще как-то не знаю. Так, мы сделали узел. Ура! Первый шаг готов. Так, теперь я знаю базовые принципы вязания крючком. Мы просто... Как это держать так, чтобы было удобно? Мы берем этот крюк и протягиваем его. Оно выскакивает. Такую себе косичку делаем. О, кажется, она научилась. Сяк. Так, back to business. Так, она говорит, что у нее получилось 23 вот эти вот цепочки, но у меня нитка больше, чем у нее, толще, поэтому я сделаю больше по размеру, а не по количеству. У нее получилось гораздо длиннее, это мы что с этим делаем потом? Добрый вечер, я диспетчер, я не то начинаю вязать, я вяжу, она показывает, как она вяжет уже вот эту часть рукава, а я думала, мы делаем... Как это называется? Поэтому да, забудьте. Наконец-то нам понадобился метр. Приятный. Блин, у меня никогда не было нового метра. Всегда был какой-то старый советский оранжевый вот этот вот. Ох, как новые сандали. Так, 20 сантиметров. Сколько? Где я взяла эту информацию? Это инчес, вот, все, я все поняла. Научилась только что пользоваться метром. В принципе, вот на вот этом вот мои полномочия все. Я знала, как связать первую косичку, а дальше вот это вот остальное, в принципе, тоже понимаю, но вот самое сложное для меня это когда надо уменьшать и увеличивать стежки эти, как это называется, цепочки? Почему стало сложно уже на этом? Куда совать? Что из этого Джейн? У меня что-то получилось. Блин, мне каждый раз кажется, что это очень маленько, потом я надеваю туда свою руку, и оно вот такое вот. Я боялась даже говорить, я не смотрела, что я делаю, я чисто на автопилоте только что сделала вот этот вот круг, и что-то получилось. И я просто в восторге. Это вау. Это только что я сделала, что ли, получается. Капец, это что такое? Они связали нитку посредине, и что мне с этим делать теперь? Капец, это так всегда? Это так должно быть? Это что за такое? Они не делают одну очень длинную нитку, они связывают маленькие. Хотела сказать перед тем, как начала это делать, что люди вот все время считают что-то, сколько тут получается вот этих вот на один круг, и я такая думаю, а зачем считать? Ну, типа, ты идешь по кругу и идешь, а теперь я знала, что это приведет к тому, что я пожалею об этом, но, в общем, я не считала, и теперь у меня верх получается гораздо шире, чем низ, и вообще, в принципе, он слишком широкий для рукава, поэтому я попробую посокращать немножко верх, но это, наверное, будет немного странно, но, в общем, попробуем.
все связала, все распустила. Смена плана. Я решила сначала все-таки сделать вот эти вот, не знаю все еще, как это называется, штучки, и потом от нее сразу делать рукав, потому что, мне кажется, так будет легче. Я не знаю, зачем дважды начинать вот эти вот части, как там было написано у той девочки, поэтому я нашла другой туториал и попробую начать с этого. Вышел какой-то мастер-шеф селебрити. Включаю заценить, что они тут наворотили. Интересно. Пока буду смотреть, оценивать, буду вязать передние панели кардигана. Вот на этом моменте я окончательно запуталась и решила отойти от всего того, что я изначально себе написала, и попробовать взять свой свитер и по нему сделать размеры всего того, что мне нужно было. И более-менее, в принципе, мне кажется, это мне помогло, но в то же время, возможно, и кое-что оно мне испортило в плане причастности передней панели к рукаву. Время для перекуса. Вот такой вот польской вафли, очень нежная, очень вкусная, с стаканчиком воды и серии Бруклина. Ну, как серии, я уже на 16-й, я думаю, я за сегодня это посмотрела. Значит так, вот я сделала вот такую вот панель, и мне теперь кажется, что она очень маленькая, потому что я вообще все неправильно посчитала, и я не рассчитала, что кроме того, что это будет спереди, вот здесь вот эта часть должна еще уходить на рукав. То есть у меня теперь рукава супер короткие, получается 3/4, но я не хочу короткий рукав. В общем, я решила, что просто довязать вот здесь сбоку еще одну полоску, которая, конечно, будет идти не вровень с вот этими вот стежками, или как это правильно назвать, а будет вот так вот. Но знаете что, мой свитер, мои правила, поэтому... Сейчас сделаем. Так, я сходила в душ, освежилась, теперь я готова снова приступать. У меня открыто окно, поэтому если сильно шумит, то я извиняюсь. Так, что мы делаем сейчас? Мы увеличиваем вот эту штуку, не знаю зачем. Нужно ли это делать или нет, но я решила, что сделаю одну дополнительную полоску сбоку, и потом, не знаю, распущу, если не надо, или добавлю еще одну, если мне покажется, что это мало. Пришли, наконец-то, новые нитки. Вот что у нас пока что получилось. Я понятия не имею, как приделать вот эту вот резинку, которая здесь. Как соединить ее так, чтобы было не коряво. Ну, в общем, сейчас буду как-то приделывать. Осталось, то есть, вот это вот и вот это вот. У меня рукава получились очень короткими, но я надеюсь, что я смогу сделать потолще резинку здесь, для того, чтобы они чуть-чуть, типа,
упали вниз, так, чтобы рукава были длиннее, ну, не 3/4, короче, а полноценный рукав, чтобы был. Потом я взяла иголку для вязания, которая, я не знаю, как она правильно называется, такая большая пластиковая, и это та, которая была у меня в наборе для ковровой вышивки, и привязала нитками этими все части эти друг к другу. Потом я решила связать переднюю вот эту ленту, которая соединяет передние панели и спину, и после этого связала нижнюю часть, и у меня на этом моменте снова закончились нитки. Поэтому последнее, что я сделала в тот день, это я взяла каждый вот этот кусочек, остаток нитки, который у меня телепался, я всовывала его в иголку и просовывала потом под всеми другими нитками, так, чтобы оно потом не смогло выпутаться и вообще, в принципе, просто чтобы не торчало. Короче, у меня не хватило ниток вот этих вот горчичного цвета, и я подумала, что ничего страшного, у меня получился не такой длинный вот этот низ, который нужно было. Я думаю, ничего, нормально, я присоединю его, и получится, что внизу, типа, будет такой сжатый немножко лук, типа, как вот на рукаве, вот он сжат здесь, и он дальше расходится, я думала, так же получится. В итоге все, что у меня получилось, это то, что здесь вот такая вот дуга пошла, а вот здесь вот она более ровная, потому что здесь я больше места оставила. В общем, получилось калечно, и я думала, все, ладно, у меня нет сил уже, и не хочу тратить больше денег на нитки, я оставлю это так, нехай буде. Но потом все-таки подумала, блин, я столько всего ради этого свитера сделала, что не могу его просто так бросить. И, как видите, я здесь пришила почему-то синими нитками, ну не почему-то, потому что у меня остались синие, а все остальные закончились. В общем, мне надо все это перевязать, ну, в смысле, отделить вот это от этого и довязать вот эту часть, чтобы она была по нужной длине, и потом присоединить вот эти две части вот этим цветом, а не синим. Короче, заказала снова нитки, и пока буду ждать их, свяжу пока ромашки. Это видео и так уже супер длинное, поэтому я выложу то, как я вязала цветочки. Это будет такой небольшой туториал отдельным видео, для того, чтобы тем, кто захотел найти его, было легче, чем искать отрезок, этот 20-минутном видео. Надеюсь, так будет полезнее и удобнее всем.